В небольшой кирпичной пристройке к дому площадью 20 квадратных метров установили угловой камин под названием «Прага». Он имеет потрясающую обзорность огня за счет своего Г-образного стекла, а на лицевой части его расположена регулировка режима горения. Камера горения камина выполнена из литьевого шамота. Он долговечен и органично вписывается в любой интерьер. А на задней части камина расположена шиберная задвижка, позволяющая перевести его в режим медленного горения или даже тления. Замечательная обзорность углового камина позволяет наслаждаться игрой огня практически из любой части помещения, а с помощью множества настроек и регулировок оптимизировать процесс горения. Также к этому камину можно подвести воздух из смежного помещения или даже с улицы, что обеспечит ваш комфорт и его стабильную работу.